И как обычно, ветер весело шумит, судно весело бежит мимо острова Буяна к царству славного Салтана. Под окном Гвидон сидит, молча на море глядит. Не шумит оно, не хлещет, лишь едва-едва трепещет. И в лазоревой дали показались корабли. По равнинам океана едет флот царя Салтана. Князь Гвидон тогда вскочил, громогласно возопил: «Матушка моя родная, ты, княгиня молодая, посмотрите вы туда, едет батюшка сидят. Вот уж вход, флот уж к острову подходит, князь Гвидон трубу наводит. Царь на палубе стоит и в трубу на них глядит. С ним ткачиха с поварихой, сватьей бабой-поварихой. Удивляются они незнакомой стороне. Разом пушки запалили, в колокольнях зазвонили. К морю сам идет Гвидон. Там царя встречает он с поварихой и ткачихой, сватьей бабой-поварихой. В город он повел царя, ничего не говоря. Царь ступил на двор широкий, там под елкой высокой белка песенки поет, золотой орех грызет. Гости дали торопливо смотрят, что ж, княгиня дива. Под косой луна блестит, колоду звезда горит, а сама-то величава выступает, будто пава. И свекровь свою ведет. Царь глядит и узнает. В нем взыграло ретивое. Что я вижу? Что такое? Как? И дух в нем занялся. Царь слезами залился. Обнимает он царицу и сынка, и молодицу. И садятся все за стол. И веселый пир пошел. А ткачиха с поварихой сватьей бабой-поварихой разбежались по углам. Их нашли на силу там. Тут они во всем признались, повинились, разрыдались. Царь для радости такой отпустил всех трех домой. День прошел. Царя Салтана уложили спать в полпьяна. Я там был, мед пиво пил и усы лишь обмочил.